Вот это внутри дома. Чулман 6, квартира 12. Вот я заклеиваю. Неделю она отваливается, то есть ветер гуляет. И вот они таким образом в домоуправлении год уже реагируют. И вот как-то это так. Я говорю, я уже предупреждал, что я платить за тепло не буду. Пусть в суд на меня подают, что хотят. Вот потом пусть комиссия приходит, смотрит. Вот они не... Я вам с улицы сейчас пошлю. Вот это видео пошлю. Надеюсь на вашу помощь. Может быть, как-то каким-то образом вы на них подействуете. Спасибо.